немножечко бэкстейджа. Провели меня тут, где нужно летать. Телевизоры тут всякие, зеркала, стекла, баяны. Нормально. В стабилизации полетим, все будет. Фу, ну получилось, не идеально, но получилось. Прикольно. Самый стабильный был первый, наверное, больше всего боялся. Потом, так, стеночки чуть цеплялись. Но интересно. Ой, ты Илья Дилай, я подписан на него. Односторонняя. Нет? Приехали во второе место съемок. Ну, тоже тут достаточно интересно. Ну, первое, конечно, вообще в особняке я летал. Здесь зато объемнее. И летать не так страшно. Хотя я сейчас все равно немного умудрился стенку поймать. Поймал. Это я просто этим режим стабилизации вот так вот